М, вот смотри, 2 переезда до 3 лет. Мгм. Что по этому поводу себе сказать малышке? М. В этом ничего страшного нет. Твои родители с тобой, твоя М, опора рядом. отлично. Тебе нечего бояться. Мгм. Мгм. Твоей жизни ничего не угрожает. Почему-то это мне приходит на ум, не знаю. Умница, умница. Вот здесь прям молодец, вообще отлично. Потому что кашель у нас — это А, про точно, страх это же смерти. про жизнь. Страх смерти, да. Конечно. Умница, да. Твоя жизнь